Артур, ну первый вопрос, как отдохнул, как провел время, все-таки было достаточно дней без футбола, твои эмоции? Там, провел с семьей, с девушкой, с друзьями, потому что в сезоне время им приходится мало уделять из-за работы, поэтому постарался по максимуму с ними провести время. В Египет съездил, вернулся до Нового года еще. я летал с... С Виктором Коваленко и еще там у нас был общий друг, как бы и, и там и тоже и шахтера был и Пятов и Вася Кобин, как бы ну встречались, да общались, как бы разговаривали, отдыхали, сидели. Эдик Соболь был, э, Леха Шевченко, ну как бы все всех, ну кто там со сборной молодые, как бы все э, попытались поехать, но все место все вместе, чтобы было дружно, как бы весело. ну хорошо отдохнули и там, как бы, э, ну без активного отдыха как бы себя не оставляли. поэтому ну, все хорошо, как бы отдохнули и уже, если честно, хочется приступить к работе. Ну, да, на поле как бы ну друзей не может быть, да Э, ну, только, э, только, конечно, ну, если из своей команды, там, да, конечно, безусловно. А так, ну, на поле, да, как бы друзей нету, а так, ну, хорошо общаемся, дружим, поэтому тут ничего такого нет. Конечно, отдохнул, то есть 30 дней для нас это нормально, с семьей отдыхали, то есть 10 дней были в Дубаях, потом приехали в Киев, все праздники были в Киеве. Я думаю, достаточно времени, чтобы отдохнуть.